увидеть сердце слепого ребенка. Сегодня наш герой Владислав Шедловский. Парень, которого не остановила болезнь, потеря зрения и ограничения. В преградах он встретил возможности. И благодаря родителям, родственникам и другим людям, которые верили в него, поддерживали и предоставляли ресурсы для развития, потеря зрения не остановила его любознательность, желание учиться и развиваться. Будучи лишен зрения, он много читает, ездит на велосипеде и на роликах, работает за нетбуком, играет и побеждает в шахматы. Сегодня ему 13 лет, и это лишь начало его путешествий. Я отец Шедловского Владислава Валерьевича. 27.09.2003 года родился сын. Прошло некоторое время 5 месяцев, жена обнаружила блеск в глазах. Когда обратились до докторов, вроде бы нормально. Потом обратились в Херсон, поехали. Нам уже дали подтверждение, что ваш сын инвалид, отправляете инвалидность. Я долго не мог в это поверить, я отказывался в это верить. Но когда сделали все анализы, то объявили. Ну, подтвердилось в том, что у него рак. Да, в Херсоне просто испугались, когда у него глаз начал выходить с орбиты. Полностью с орбиты. Он заплыл и начал просто как шарик вылазить и вылазить. Они сказали, только в Одессе. И в Одессе, конечно, Боброва, ну, зав. отделения имени Филатова, сказала, что глаза либо жизнь ребенка. Ну, выбрали жизнь ребенка. Одна операции. Через 10 дней вторая операция. Так и он остался без глаз. Когда мы попали в Одессу, то за один день, за первый день только, мы думали нам 5000 хватит. Но нам 5000 не хватило. Это был 2004 год 2004 май месяц, где нас не хотели принимать в Одессе больницу оказалось, есть добрые люди. Попался офицер, который на слободку в больницу. Мы там делали томографию головы в срочном порядке. На то время томография головы стоила 1500 гривен. Это были очень большие деньги. Потом после томографии головы много денег уходило на уколы, химию и все подобное. На то время я занимался автомобилями брал разбитый, делал, восстанавливал и продавал. Но перед этим продал, строил акцион и продал все то, что были, все машины. И так, короче, остались без ничего. А самое последнее то, что было, то, когда жена еще была в Одессе, то я продал все свои вещи, все с квартиры, потому что она была срочно день. У меня есть сестра Наташа, ну, Стасюк наталья александровна до нее обращались она сказала что лучше помогите моему брату и племяннику есть такой швейцарский владислав валерьевич потом мне позвонила Лина ивановна моя мать и сказала валера там я дам номер телефона тебя позвонят из отдельного фонда но мы в это не верили и здорово не верили через некоторое время позвонила любовь ивановна захотела встречи мы договорились и Встретились, но встретились вместе с Владом. Мы приехали в дом Малют и обговаривали. Они общались, что хочет Влад. Влад выбрал, как бы попросил нетбук. Ну, как бы это все думали шараш-бараш, но это все произошло как страшный сон и в реальности. И очень быстро. Мы с сыном даже не могли поверить, когда уже его получили и шли домой просто в шоке. Просто в шоке. И так мы как бы в дальнейшем нас не забросили и думают о нас. Меня зовут Владислав Шедловский. Я вам расскажу историю, как я пошел как я пошел в школу в селе Раздольном. Это была первая моя школа. В школе в Раздольном не было шрифта Брайля. об этом даже еще никто и не знал. Меня учили по обычным школьным программам читания. У нас, получается, было мне читали текст или сказку, и на следующий урок приходили, я пересказывала то, что я запомнил из того текста, который мы читали. Была математика, мы считали сначала на палочках, потом пробовали на пальцах, а потом уже в уме хорошо учились считать. Закончив второй класс, нам сказали, что мы не можем больше учиться в этой школе, не ли идти в интернат, или искать какую-то школу. Папа с мамой нашли школу в... Херсоне. Очень много всего сделали для того, чтобы сюда, сюда Херсон приехать. Сначала жили на Шуминском, третий класс я учился читать по шрифту Брайля. Потом учился математике, писание тоже шрифтом Брайля. Учились делать разные картины из теста соленого. Учились рисовать красками и разными, делать разные тоже поделки. Из пластилина, также из соленого теста, и пробовали даже зелень делать. Дальше уже к четвертому классу меня уже привели только к одному учителю, и он меня учил всему сразу, получается, и украинской мове, и читанию, и математике, и почти всем остальным предметам. Расскажите, пожалуйста, напоминайте, чем вы занимаетесь? З Владіком Шедловським я працюю вже три роки. Ми з ним вчимо українську мову, українську літературу і зарубіжну літературу. Навчання відбувається за шрифтом Брайля. Принцип цього шрифта Брайля це шестикрапкове письмо. От спочатку діти, як тільки приходять до нас у школу, то вони навчаються вивчати алфавіт за допомогою ось такого приладу: ми набираємо букви. У нас це шестикрапкове письмо, кожна буква набирається. І далі дитина вчиться читати. Після цього, як дитина вже опановує ось цей прилад, коли вона вже починає читати словами, то ми переходимо до читання ось за допомогою. У нас є підручники, які теж написані шестикрапковим письмом. І дитиночка, водячи пальчиком, читає. А якщо треба щось записати, то у нас існує ось такий прилад. Це ось такий планшет, куди ми заправляємо листочок. Ось, і так само за допомогою шестикрапкового письма таким чином дитина набирає тексти, і дитина пише. Тоді перегортається листочок і дитина читає. Особливість письма в тому, що ми пишемо справа наліво. Але коли листочок відкривається, ми читаємо зліва направо, як і всі. Ну, Владік дуже добре вже в нас читає. Він вже учень сьомого класу. Дитина обізнана, дитина гарно читає. У нього є дуже велике бажання вчитися. В нашій бібліотеці є багато книжок, які за шрифтом брали. І от я принесла сюди книжки, які саме Владік і. Прочитав. У нас Я є ціла підбірка «Чудеса Світу. Владик усі 10 книг цих прочитав, як тільки вони у нас з'явилися, тому що дуже подобається йому читати. Змова — це більш складніший предмет, там треба бути дуже наполегливим, дуже старатися. Ну, як хлопчики завжди. Він не такий активний стараний. Зате в читанні він дуже гарно старанний, красиво читає вірші на пам'ять. Він виступає у нас на концерт з дисципліною. Як у нього на уроці? <плес> з, з, з дисципліною все в порядку, тому що це в нас індивідуальне навчання. Ми працюємо один на один з дитиною. Ми з ним спілкуємося, тому дитина дуже легко йде на контакт, і він, коли приходить на урок, він вимагає від учителя багато нової цікавої інформації. Тому з ним дуже цікаво працювати. Що ви можете сказати про сім'ю Владика про Валєру? Сім'я дуже активно, батьки цікавляться дитиною. Зада, батько приходить постійно в школу, приводить дитину, питає завжди про його успіхи, тобто. Родина зацікавлена. Я знаю, що там дуже активна бабуся, яка бібліотекар, теж дає багато книжок дитині, розповідає. Він дізнається від неї дуже багато цікавої інформації. Тобто ця родина, якраз яка займається дітьми, це багатодітна родина, всі діти доглянуті. Після Нового року у мене був шахматний турнір, шахматний турнір в клубі. для шахмат шашечный, шахматный клуб я занял получается первое место три партии я выиграл и одну проиграл получается ближе уже как к концу года я мы получается с вами познакомились и мне очень захотелось иметь свой компьютер ноутбук я имел мечту получается как очень хотел иметь свой компьютер, нетбук. Много кто нам обращался, получается, и обращался, к, ну, говорили, что нам помогут и с этим, и с некоторыми другими сложностями нашими. Но это все никто, ничто не делал. Вообще, ну как, даже не собирались. А говорили, да, мы вам поможем, да, но даже где-то прождали месяц, и ну как, ничего никто не делал. Когда мы встретили, вот, например, вас, у нас сначала тоже как бы то ничего не верилось. Пока мне все-таки это не произошло. Когда я получил этот подарок, мы шли домой, я думал, это как реально сон. У меня такая, как будто камень из души упала, и даже самому не верила, что это, что это есть. Это уже, ну как, произошло, это нам сделали. Даже самому не верилось. И шли, и не понимали, мы, пла мы плачем или смеемся. Это ну, необъяснимое чувство. Итак, Артем, скажи, пожалуйста, какое вот первое впечатление у тебя сложилось о Владике, о его родителях? Ну, изначально, когда мы зашли, когда ребята зашли, мы увидели, что парня проблемы со зрением, сразу кинулись, ну, решили как-то помочь ему. Когда он сказал, что ему нужно, конкретно ноутбук, мы подошли, начали искать какую-то определенную модель. Подвели парня к каждому из ноутбуков, он пощупал на ощупь, потрогал ноутбук и определился. Это первый случай? Да. В, наш, в нашей практике этого магазина это первый случай. Какую же модель он выбрал, на чем он остановился? Он выбрал netbook Bravis. Угу. Угу. Он как-то говорил, почему именно это? Да, он, мы его подвели к этому ноутбуку, ему понравился ноутбук этот на ощупь. Ему очень удобно было расположение, расположение клавиш то есть на пальцах, ему было удобно. Поэтому мы решили, это, что это будет эта модель, и непосредственно уже перешли к продаже. Вот какие, какие мысли у тебя остались, возможно, размышления после того, как ребята ушли? После... На ну, да, самом деле было очень много эмоций, особенно тогда, когда ребенок уже сел, начал классить, уже понял, что это его ноутбук, уже начал к нему сразу же приспосабливаться. Было очень много эмоций положительных и захотелось... Больше таких людей, помогать детям таким, потому что действительно большое достижение когда-то. Возможно, ты сможешь как-то воодушевить вот, ребят, у которых есть какие-то изъяны со вот, Да, я хочу это... сказать ребятам, чтобы они не сдавались, чтобы э, искали какой-то путь э, для самого да, чтобы разбивались. И хочу сказать большое спасибо таким людям, которые помогают э, таким деткам продолжайте делать это как можно чаще, как можно больше, и все будет хорошо, и дети будут чувствовать себя полноценными. Спасибо. Наталья Михайловна, расскажите, пожалуйста, как проходит сам цей процесс навчения с математикой? Владислав є дуже старанним учнем. За період навчання ми з ним навчаємось три роки з п'ятого класу. Він зарекомендував зарекомендував себе дуже старанним учнем. Він дуже швидко рахує, тобто усний рахунок у нього на високому рівні. Мені дуже подобається, як він працює з а саме з геометричними фігурами. У нас є такі спеціальні пристрої. Теж, ось, наприклад, лінійка взята. Кожна поділка позначена цифрами шрифтом Брайля. В особливості цього шрифта Брайля теж ми працюємо за допомогою планшета шестикрапки і за допомогою грифеля. Дитина набиває шрифт Брайля в, дані, в даному планшеті. Далі мені подобається, як він швидко працює із транспортиром. Теж тут спеціальні поділочки. Дітина, бери, дитина бере, дитина робить собі відмітку на нулику. Тут ось показано, що нулик. Далі він держачи стрілочкою, тут теж написано які циферки. Наприклад, якщо йому треба кут 30 градусів, ось кут 30 градусів, і навіть кут 30, 45, 60 і 90 тут зроблені такі надрізочки. Він ставить тут крап... вибачте, тут крапочку, і ось тут є крапочку. І потім бере. и з'єдную их за помощью линейки. Наталья вот у меня такое є. А чи можливо таких дітей навчити рахувати гроші, щоб це в житті знадобилось? Ну, звичайно. Е, ну мені здається, тільки їм е, потрібні якісь теж певні поділки. Навіть дивлюсь в, в банкоматі. Е, де чек, де взято гроші, є шрифтом Брайлі написано чек, гроші. А саме рахувати, ну мені здається, на ось да, вони ще все е, так. Я думаю, що так неможливо. Хто може в розробки. Дякую. Може Владислав є дуже допитливою дитиною, і він завжди, ось, наприклад, починається тема, я завжди в нього в нього запитую, а як ти думаєш, як це? І він от, може будувати таку злогічну послідовність, навіть допомагає мені е розібрати те, що я йому хотіла сказати. Нам дуже приємно працювати з такою дитиною, як Владислав. Це дійсно дитина, яка хоче навчатися, е і батьки йому дуже втрачають. В цьому допомагають крім навчальних занять для дітей, які позбавлені зору, існують корекційно-розвиткові заняття, які допомагають дитині соціалізуватися в просторі з листопада 2016 року. Завдяки директору комплексу Дудченко Слани Олексійовни у нас введено і ще одне заняття: орієнтування в просторі це робота із тростиною. Сліпі дітки і влад, в тому числі. Двічі на тиждень працюють з тростиною. Вони навчаються ходити спочатку по комплексу на подвір'ї школи, ну і потім, звичайно, у місті. І для того, щоб легко дитині було орієнтуватися, для допомоги існують іще певні засоби для того, щоб дитина краще орієнтувалася, розуміла місцевість. Нам допомогли і виготовили на 3D-принтері, підземний перехід, перехрестя. Дитина сама може моделювати, світлофор. Відповідно в такому плані, і макет комплексу. Тобто дитина може відчути, де знаходиться спортивний зал, де трудовий комплекс, подвір'я, як розташоване. Це, звичайно, допомагає дитині зрозуміти, де вона знаходиться, в якому приміщенні, яке подвір'я. от таким чином. Ну і звичайно, надалі вже планується не тільки в комплексі робота з тростиною, а вихід у місто, екскурсії. Перехід через дорогу, перехрестя і таке інше. Але вже, звичайно, це далі, коли вже дитина буде гарно орієнтуватися. Це дуже добре, тому що, на жаль, ці діти позбавлені можливості рухатися самостійно, в основному батьки їх супроводжують. Але ж час іде, вони ростуть, все змінюється. І, відповідно, їм треба вже самостійно рухатися і жити. Тому відповідно, я жаль, вважаю, що можливості. це. Так, я вважаю, що це дуже важливо для дітей. Ми дуже задоволені, що в цьому році в нас така можливість uh -huh. виникла. Дякую вам хайна. Ви особисто знаєте владі каже, звичайно. Що При, дуже приємна дитина, приємні батьки. Дитина, яка постійно е цікавиться, uh -huh. розуміє, вже за за значито голосом всіх знає, цікавиться, як справи, що нового і таке інше. Тобто, цікава дитина не тільки на уроках, а взагалі в спілкуванні. Дякую вам за вашу работу, за ваш комплекс. Вот это вы видите работу, это он делает. Соленое тесто и лепим. Сначала представляем, что мы хотим сделать. Вот ему хотелось сделать вот такую крепость. Крепость у него ассоциировалась с домом, с семьей. А следующая работа, посмотрите, пожалуйста. Мальчик очень талантливый. Вот такую красивую красочную работу сделали и он довольно-таки быстро ее делает, эту работу. Стараемся развивать всесторонне. Работает он с техникой нитка-графика. Эту работу делают и десятиклассники, и Влад Шедловский, слепой мальчик седьмого класса. Можно удивиться, как может слепой мальчик вязать. Вот это вот он вяжет. Стараемся всесторонне развивать Сейчас была выставка, и где он получил диплом вот за такую кофейную композицию. Посмотрите, пожалуйста, еще вот эти работы. Очень позитивный ребенок, который может очень много и хочет узнавать и делать все. Посмотрите, пожалуйста, вот на такие работы. Это с крупами работы. Влад Шедловский шьет, мы с ним вместе пришиваем пуговицы, учится элементарные навыки получает, а, готовить тоже очень любит. На уроках кулинарии а, оладьи делает, и потом эти оладьи он несет и угощает и директора школы, и зауча угощает, а обязательно еще домой принесет родителям своим. А, у него очень хорошая теплая обстановка в семье, и благодаря этому а, Влад Лоский а, ну, мальчик, который все-все-все в все, все себя легко это все впитывает и умеет вот такие работы красивые делать. Владик, вот расскажи, когда решил участвовать, главное для тебя было участие или все-таки победа? По-моему, участие и победа как бы-то и то, и другое вместе получается. Но стимуль на победу был, uh -huh. но на серии, на, ну, как, примерно 75%. Потому что я был не уверен, что я могу mm -hmm. выиграть. Просто хотел показать свои силы, что ты умеешь играть, да? Получается. Как родители поддерживали тебя, ну, да. папа, там, по плечу. И все твой, остальные, да. Да? Ты расскажи о своих друзьях, с кем ты сейчас общаешься, кто пишет, кто звонит. Пока не с, не с кем. Угу. Когда я уезжаю на лето в раздольное село, угу. в котором я много жил, угу. я общаюсь с моим лучшим другом. Это еще по соседству, когда нам мы еще маленькие очень были, угу. когда мы только приехали туда. У нас он по соседству живет, и я с ним дружу, ну, по-моему, еще до сих пор. Как его зовут? Иван. Иван. Он э, как ты возрастом? Старше, младше? Младше на один год. А, ну нормально. Так а почему вы с Ваней не общаетесь там в соцсетях? Сейчас в соцсетях мне не нравится там лазить. Во-первых, у меня их нет, а -а -а. во-вторых, не люблю это дело. Ты уникальный мальчик, сейчас соцсети просто очень все любят. Хорошо. Расскажи Я... о мечтах твоих, вот смотри, у тебя была мечта о ноутбуке, она уже сбылась, да? Ты же еще мечтаешь дальше, ставишь какие-то цели. Вот какая следующая мечта по счету у тебя идет? Мечта? Да. У ну меня мечты. Мечты. Да, вот мечты. Мечты много очень. Ну, Скажи пару мечт. Вот может, это что-то купить мечт. тебе или еще чего-то дости, достичь хочешь? М -м -м. Вот. Мечты. Поехать куда-то. Не знаю, честно. Не думал Сон. еще? Не, я, я, я думал, но мне было как бы-то очень много. Я сначала как бы-то мечтал, что в будущем я стану программистом и смогу э, как бы-то сделать так, что у папы может быть машина. Ух ты, это хорошая мечта. Это была такая моя мечта. Ты пишешь программы? Ну, О. как я по, по информатике в школе пробовал, мне получается. О, это но как бы-то не самостоятельно, угу. потому что пока еще на память как бы не выучишь его. Но ты обучаешься этому, да? Вот ну, ну, этому да. Ага. А это тоже есть э, какая-то э, программа, которая озвучивает Нет. А как? Просто на память и куда заходить тоже на память. Ничего себе. Слушай, ну, от, э, стихи. Мне вот интересно. Стихи? Да, к стихам задать вопрос ты учишь на память стихи да у меня в оценках в оценке 12-11 стоит по стихам на зарубежной литературе наверное ты очень быстро их выучиваешь да, ну, так, да. Все на там четыре листа я могу выучить за один день Вау. и да. то и то если когда я забуду мне целую неделю дают чтобы я ее выучила а потом целый день учу его потому что я когда вспомню что мне надо было учить целую неделю это у тебя потрясающая память ты молодец хорошо Влад, а теперь очень серьезная просьба к тебе. Вот. Что бы ты мог сказать ребятам, у которых есть вот некоторые проблемы со зрением, как бы ты мог их воодушевить, чтобы они не сдавались? Вот быть потом, уверенным. Быть уверенным. А что еще? Еще еще? Да. Не сдаваться на своих проблемах. Ну как, Когда есть некоторые трудности, которые, например, мы не можем этого сделать, mm -hmm. надо еще раз попробовать, по-моему, так? Как-то да? как так. Хорошо, спасибо тебе большое за на за честность.